Добрый день. Вот готовлю сейчас печь для очередного испытания горелки с лузгой. Вот, и по просьбам, по вашим, решил снять маленький обзор про саму печь. Значит, вы просили рассказать, что да как. Значит, ну, в принципе, тут все достаточно просто. Значит, печь это сваренные стройки. Вот, чтобы поменьше было сварки, я просто-напросто заказал на лазере отдельной части и, значит, сделал их гнутыми. То есть у меня на передней панели вот эти вот углы, вот эти углы передние, они у меня согнуты, и вот эта часть это одна большая деталь. Вот, поэтому дно я сделал тоже гнутым, с ножками. Это тоже тройка. Вот. Просто не хотелось много варить, поэтому связался с гибкой. Вот. Значит, ну давайте по порядку. Значит, размер самой печки, ширина печки, вот ширина вот эта, 400 миллиметров, глубина топочного объема 300 миллиметров. То есть у меня не было задачи бросать, топить здесь много дровами, поэтому я глубину сделал маленькую. Вот. Высота 900 миллиметров, 90 сантиметров. То есть получился такой вот вертикальный объем. Значит, дно просто приварено. Печка снизу к нему. Вот. Дно я сделал несимметричным. Продлил его, поскольку у меня сбоку цепляется горелка. Горелка весит 10 килограмм и плюс бункер. Бывает, что можно насыпать 10-20 килограмм. Вот считайте 30 килограмм, поэтому дно у печки я продлил для того, чтобы площадь опоры увеличить вот на эту сторону, чтобы у меня горелка не перевешивала. Значит, сам основной топочный объем печи из чего состоит. Сейчас по порядку пойдем снизу вверх. Значит, внизу у меня зольный ящик. Обычно ящик задвигается, выдвигается. Вот, удобно чистить. Для того, чтобы, поскольку я дело имею с горелками, я его уплотнил, сделал 2 шпильки, варил. И он, когда закрывается, у меня еще затягивается 2 гайками, чтобы не было щелей. Чуть выше, значит, зольного ящика, сантиметров на 2 на 3, у меня находится колосник. Сейчас открою. Значит, вот там видно зольный ящик. И сверху лежит колосник. Колосник я сварил из десятки, из прутка. Вот, тут тоже все достаточно просто. Значит, по дверке. Дверку я искал по размеру печки, естественно. Дверки есть самые разные. Широкие, маленькие, узкие, высокие и так далее. Значит, вот здесь я подобрал вот такую вот дверочку. Под размер, чтобы она у меня, вот этот размер 400, нормально входила. Вот. Чуть выше, значит, вот этой дверки у меня находится, как видите, высота совсем небольшая, в 3 сантиметрах начинается. Вот. У меня находится воздушный теплообменник. Это трубы проваренные через всю толщину печи. Значит, на задней стенке такие же отверстия, на передней стенке такие же отверстия. Туда вставлены и проварены трубы. Это, значит, основной теплообменник. Здесь вот чуть выше теплообменника у меня там приварены уголочки, и на них лежит перегородка. Сейчас я вам, когда дойду до крышки с перегородкой, я вам ее покажу. Она лежит чуть выше верхних труб, вот, и доходит не до конца. Вот здесь, в этом месте, просто она заканчивается, и здесь у нас свободный проход в верхнюю часть печи. Так, повыше поднимаемся. Значит,
получается еще одно пространство над перегородкой. Вот, в этом пространстве я поставил с Алиэкспресс, заказал термометр, проделал дырочку и приделал термометр. Значит, верхняя крышка печи у меня съемная, для того, чтобы можно было перегородку снять, почистить, для того, чтобы можно было заглянуть в выходной патрубок, там тоже скапливается это все. Вот, то есть чистка у меня получается, я снимаю крышку, сбрасываю все вниз с перегородки. Вот, если скопилось в отстойнике, значит, снимаю крышку, ведерко подставляю, из отстойника выкидываю. Ну и остальное изольный ящик. Достаю из изольного ящика и все. Значит, каким образом у меня сделана продувка? Значит, в задней части печки у меня приварен короб. Тоже гнутый из той же тройки. Сейчас попробую вам показать его. Так. Вот. Вот он, короб приварен. Значит, короб закрывается крышкой. Вот видите, двойной короб. Если не нужно принудительного... Все, закрываю. Если вам не нужно принудительного, значит, продува воздуха через этот короб и через трубы, то просто-напросто внизу этого короба через основание печи сделана щель, и воздух у вас там с пола будет... Сейчас опять поставлю. Вот, с пола будет воздух подниматься, обогреваться от задней стенки печки и выходить через эти трубы. Вот, у меня сделано по-другому. У меня, значит, я тут заморочился. Значит, вот здесь, вот 4 болта, вы видите, на основании печки. Вот так. Вот здесь. Вот 4 болта, там у меня расположен вентилятор, который по воздуховоду, который там вот снизу приварен, вот, он у меня дует в заднюю стенку двойную, по ней воздух продувается, значит, кверху и выходит из этих труб. Вот, так вот у меня сделано. Значит, вентилятор я включаю, и вот отсюда у меня дует воздух. Вот. Вентилятор можно сделать по-другому. Можно здесь в коробе сделать отверстие, патрубок подводной. Вентилятор можно любой какой-нибудь повешать на стену и гофрой, допустим, через этот патрубок короб продувать. Ну, снизу сделать, чтобы продувался весь объем, значит, снизу, вверх и через эти трубы. Вот. Дальше. У меня на этой печке есть порт для подключения горелок. Вот как видите, варены 2 шпильки. Вот. И сейчас порт у меня закрыт крышкой. Так. Вот, это тогда, когда я не пользуюсь горелками, я закрываю этот порт крышкой. Значит, размеры порта у меня сделаны под размеры моей горелки. Вот, собственно, эта штука. Для того, чтобы здесь металл в процессе эксплуатации не вело, я вот такую маску с внутренней стороны печки прикрутил тогда вот на болты, вот на эти, когда варил печку, и обварил в круговую. То есть у меня получилась двойная толщина. И благодаря этому у меня порт со временем коробить не будет, он останется плоским. Значит, 4 миллиметра и 7 миллиметров у меня получается там толщина металла. Так, вот все, что с портом. Давайте с крышкой. Вот эта крышка, она тоже из тройки и сделан двойной обод на ней. Открываем. Вот
Таким образом сделана крышка печи. Значит, промазана герметиком, на герметик приклеен асбестовый шнур для уплотнения. И все, крышка просто, она тяжелая, она просто кладется. И все. Уплотнена асбестовым шнуром, и поэтому подсоса воздуха никакого там нет. Значит, серединка печи. Показываю. Вот лежит листик. Просто лист металла. Тройки. Он у меня лежит как перегородка. Вот, как видите, значит, здесь вот у меня выходное отверстие дымохода. Вот. Листик этот убирается. С него можно вот так вот стрясти золу. И внутри печки мы видим трубы. Вот. Как все это работает, сейчас расскажу. Значит, кладем перегородку обратно. Значит, возле трубы плотно кладем. Здесь у нас проход. Остается проход. Так, вот так видно. Вот, положили. Здесь у нас остался проход для воздуха, для горячих газов. Значит, как это работает? Если внутри находятся дрова, какие-то там, значит, брикеты или еще что-то, да, они горят, от них тепло проходит через трубы, между трубами, вот, собирается под перегородкой. Самая жаркая часть печи — это под перегородкой. Здесь собираются все самые горячие газы. Значит, они после того, как собираются под перегородкой, естественно, начинают двигаться в эту сторону, поднимаются через отверстие в перегородке вверх, двигаются в обратную сторону, в сторону выходного патрубка, и выходят в трубу. Значит, в случае, если у нас работает горелка, у нас получается 3 хода. Значит, от горелки слева направо в стенку, отражается от стенки, часть поднимается сразу, часть доходит до стенки, отражается. Опять же, все это поднимается через трубы, второй ход, двигается к противоположной стороне печи, опять же к этому проходному отверстию в перегородке. И третий ход — это по верхнему объему печи в трубу. То есть получается 3 хода газа. От горелки вправо, через трубы наискосок, значит, влево и вверх, и снова вправо по верхнему объему. Вот. Размеры этой печки у вас могут быть какие угодно. Значит, кто-то будет, количество труб, может быть, и диаметр труб совсем другим. Тут важен принцип, как это все построено, как это работает. Вот. А исполнение может быть любое. Значит, можете начинать двигаться от дверки, которую удастся купить. Вот. От размера помещения вашего и так далее. Дверки достаточно дорогая вещь, там примерно от 2 до 4 тысяч, там есть и до 7, и до 8. Все зависит от размера и размера стекла. Значит, вот, собственно говоря, трубы могут быть потолще, их может быть меньшее количество. Можно их сделать квадратными. Вот, да, порт горелки у меня, как вы видели, расположен напротив окна. Это я сделал для того, чтобы можно было удобно снимать и видно было, как работают горелки. В принципе, все, что можно про эту печку рассказать. Вот, дополнительно у меня там есть второй вентилятор, вот видите, еще 4 дырки ближе ко мне. Вот, он подает подзольный ящик воздух. В зольном ящике есть отверстие, совпадающее с отверстием, подающим воздух, когда он вставлен. И в зольном ящике есть распылитель, то есть такой
уголок, приваренный поперек угольного ящика с отверстиями для подачи воздуха на дрова. То есть это сделано для того, чтобы перекрыть воздух на дровах и периодически, допустим, с помощью терморегулятора включать-выключать этот второй вентилятор. Но я этим не пользовался, пока не пригодилось, поэтому особо не буду на это внимание как бы акцентировать. Мое кредо — это не дрова задушенные, а пеллетные горелки. Поэтому вот такая вот печка. В принципе, ничего сложного в ней нет. Все рассказал, все показал. Значит, как обычно, связь будет под роликом, будут ссылки на продажу горелок на Авито, будет WhatsApp, будет электронная почта. Вот, если есть какие-то вопросы, интересные какие-то предложения, то, пожалуйста, все пишите, обсуждаем. Вот, мы всегда отвечаем на все ваши вопросы и на почте, и WhatsApp, и здесь под видео на YouTube. Так что милости просим к общению. Про печку рассказал все. Давайте, пока-пока.